поиграемся на эмоциональных качелях, перейдем к слишком такому простому, симптоматическое лечение. И вот эта база, это основа. Обильное питье, увлажнение воздуха, санация носа. Вот это вот та база, которую заслуживает каждый ребенок по праву существования и наличию у него кашля. Да и по жизни, в принципе, он этого заслуживает. Это главный и наиболее безопасный подход в лечении кашля как симптома. Самолечение, безрецептурные препараты, такие как противокашлевые, муколитики, они широко распространены. Их можно купить везде. И я прям помню, как я их горстями просто ел в детстве своем. Но не надо. Не надо, как Евгений в своем детстве. Хорошо? Это не дает нам ничего хорошего, а может дать и что-то плохое.